подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И сегодня я прилетела в Таиланд, но я прилетела давно уже, 3 дня, это уже 3-й мой день на море, и мы нашли моллюск. Сейчас вы увидите, как он закапывается в песок. Только вы не отпускайте моллюск, где нет воды, потому что он не закопается. Смотрите, она живая. Она должна сейчас, по идее, закопаться. Они живут в песке, по идее, как бы. Интересно. Видите, он почти залез. Вот он. Давайте мы его закопаем. Вот, мы его закопали. Вот он тут. Всем пока! Ждите от меня новых видео на море. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.